Я приветствую всех сюда смотрящих, и я хотел вам сказать, что довольно трудно найти для съемки место, которое было бы не шумным. Сейчас мы для начала только поймаем эту Пикачу, которая, к сожалению, не шайни. О! И у нас на радаре есть вот этот маленький чувачок, о котором я, возможно, расскажу в следующий раз. Или в какой-нибудь из следующих разов. А сегодня хотелось бы поговорить о другом. А именно о том, что стали известны новости по поводу Дня сообщества, который произойдет в октябре. И этот День сообщества, к счастью, будет посвящен Белдуму, металлическому и психическому покемону третьего поколения. Что же можно сказать об этом дне? Произойдет он 21 октября, то есть в воскресенье. Как обычно, по Москве с 12 до 15 часов. Если вы в другом часовом поясе находитесь, то посмотрите время на ссылке в описании. Там сайт официальный автоматически подстраивает время по вашему часовому поясу. Так, какие же нас ждут бонусы? Да, место тихое, но я не знаю, такая ирония, что я для записи видео почему-то всегда выбираю самые ветреные дни. Так вот, какие будут у нас бонусы, помимо того, что Белдум будет появляться в повышенных количествах, и также имеется повышенный шанс появления шайни Белдума. И я считаю, эта форма шайни выглядит здорово, особенно шайни Метагросс такого серебряно-золотой расцветки. Помимо этого, как обычно, 3-часовые люры и инкубаторы действуют в 4 раза быстрее. То есть вынашивание любых яиц в инкубаторах расстояние сокращается в 4 раза, как это уже однажды было в одном из предыдущих дней сообщества. Но стоит запомнить, что это относится не ко всем яйцам, а только к тем яйцам, которые вы положили в инкубаторы после начала ивента. То есть, если вы в 12 часов положили яйцо в инкубатор, тогда расстояние будет в 4 раза меньше. Если вы положили в 11:59, то тогда никакого бонуса вы не получите. Ну и как обычно, при эволюции в Метагросс получит особую атаку. Так, а тут я забыл сказать самую важную вещь, а именно, что до Niantic'ов наконец-то дошло, и теперь нам не нужно будет в ППХ в последние минуты судорожно пытаться проверять IV всех наловленных покемонов и эволюционировать их, чтобы успеть получить специальную атаку на этот день, потому что теперь впервые за все время у нас будет возможность эволюционировать метагроссов в течение часа после окончания самого ивента. То есть для получения специальной атаки нам нужно будет успеть эволюционировать метагросса в течение 3 часов во время самого ивента, а также в течение еще одного дополнительного часа после ивента. То есть мы можем успеть за 3 часа наловить сколько нам нужно белдумов, а потом уже после окончания ивента спокойно разобрать наши завалы наловленных покемонов и эволюционировать кого нужно. Что, в общем-то, отличный шаг в правильном направлении. Пока официально не было никакой информации, что это будет за атака, но судя по датамайнам и различным файлам игры, эта атака будет Meteor Mash. Мы пока знаем только название атаки, но, к сожалению, нет никакой информации по ее статам, то есть насколько она будет хороша и насколько вообще хорош будет Метагросс для игры. В принципе, он и сейчас довольно хорош, он и сейчас с текущими, пусть даже плохими атаками, держит первое место лучшего стального покемона, доступного на данный момент в игре. И несмотря на эти плохие атаки, благодаря своим высоким статам, он все равно является достаточно сильным покемоном, хотя сейчас особенно нигде и не применим. Как психический покемон Метагросс пускай хорош, он может пригодиться
в рейдах, в соло-рейдах на Мачампа, но все равно есть множество покемонов психического типа, которые по своим характеристикам лучше, чем Метагросс, например, Мьюту, доступный сейчас в обычных рейдах, или Алаказам, или Эспион. Как стальной покемон, я сказал уже, Метагросс даже сейчас держит место лидера. И если ему дадут хорошую атаку Метеор Мэш, то вполне возможно он станет еще лучше и будет более применим для игры. Может быть, он станет каким-нибудь хорошим универсалом или нет. Но все это только догадки, никакой четкой информации у нас до сих пор нет. Как только появится, я постараюсь сделать об этом видео. В целом, правда, металлические покемоны стальные не особенно имеют какую-либо ценность для игры, потому что их, как бы негде применить. Это защитные покемоны в основной линейке игр. Стальные покемоны почти всегда были в основном защитными, а в Pokemon Go защита почти не играет никакой роли. Сейчас важна в основном только атака. Но, кто знает, может быть, когда в конце года нам введут обещанный PvP, тогда, возможно, защитные покемоны смогут и будут иметь какой-то смысл. И, возможно, при будущих поколениях, когда добавится больше покемонов фей, остальные покемоны смогут тоже внести какой-то вклад в игру. Собственно, вот все, что хотелось сказать. Информации пока немного. Готовьтесь к дню сообщества в октябре. Не пропустите его, потому что Метагросс в целом очень хороший покемон, хоть и, как я сказал, на данный момент не сильно применимый. Плюс у него в будущем будет мега-эволюция. А к тому же, если вы новый игрок и недавно начали играть в Pokemon Go, то День сообщества — это для вас хороший шанс собрать своего одного из первых достаточно сильных покемонов, который сможет вам помочь в битвах, в джимах и в рейдах. В тех же рейдах на Мачампа, о которых я говорил. И все, запасаемся всем, что необходимо для проведения Дня сообщества, подбираем хорошие места и стараемся не пропустить этот ивент, который будет намного полезнее для игры, чем недавно прошедший День Чикариты. Кстати, небольшой такой статус по предыдущим ивентам, типа Дня Иви, Дня Чикариты, Дня Молтерса. По ним отснято очень много материала, или немного, главное, материал был отснят. Им хочется поделиться, но из-за разных дел ИРЛ не хватает времени на монтаж таких видео. Так что я потихоньку буду монтировать их, выпускать ретроспективные видео, если кого-то они еще интересуют. Мне самому в любом случае будет интересно их смонтировать и выложить. А если появятся какие-то интересные новости, я буду снимать такие короткие внеочередные новостные видео. На этом, пожалуй, наверное, все. Больше мне особенно нечего сказать. Надеюсь, меня было слышно из-за этого ветра. Сегодня в Москве штормовое предупреждение. Что-то куда я не приеду, везде штормовое предупреждение. Всем спасибо, кто смотрел. Ставьте лайки, дизлайки, если понравилось, не понравилось. Подписывайтесь, если хотите увидеть другие видео по ивентам или какие-то интересные новости или гайды, если у меня хватит времени их снять. Но когда-нибудь обязательно хватит. Это я гарантирую. И на этом все. И увидимся в другое время и в другом месте.